Приветствую всех подписчиков и гостей моего канала. 30 августа 2025 года. Мы в деревне Лубень. И сейчас будем снимать заброшенное кладбище. Оно находится здесь. Вот оно как раз по левую руку. Здесь есть старые плиты надгробные. Пытаемся посмотреть, что от них осталось. Так, друзья, вот здесь камни какие-то есть. Ну, пока ничего не видно, мне не подписано. Пройдем далее. Итак, идем дальше. И вот здесь как бы видны уже плиты. Здесь какой-то камень и углубление. Здесь как будто бы крест. И видны очертания. Ну вот здесь, друзья, столб. Судя по всему, кладбище польское. Уже все поистерлось порядком. «1912 год, 19 марта. Вот такая здесь плита. Ну вот здесь есть какие-то камни, но не пробиться. Друзья, закончил я съемку самой деревни. Ролик уже есть на канале. Можете посмотреть. Сейчас мы снимаем именно это заброшенное кладбище. Ну вот здесь кто-то, получается, ухаживает, ложит цветы. Есть такой небольшой памятник. Тоже порядком поистерлось все. 1941. Как видите, лампадка и цветы. Так, ну что, друзья, попробуем еще пройти как-нибудь здесь, посмотреть. Здесь получается камень уже оброс мхом полностью. Вот камень, видите, тоже все истесано. Ну, от времени уже получается, если и было что-то подписано, уже невозможно разобрать. Вот прямо под ногами чуть не наступил, получается. Так, друзья, выравниваем камеру, смотрим, что еще здесь можно увидеть. Вот, друзья, смотрите, здесь есть достаточно ухоженная могилка. Родственники позаботились, получается. Вот. Судя по всему, на польском написано. Ну почему происходит так, что кладбище забрасываются? Люди уезжают куда-то и как бы некому ухаживать за могилками. Здесь идет дорога у нас, такая тоже проселочная, протоптана. И вот здесь у нас тоже камни, плиты какие-то. Ну и вот здесь видны камни. Тоже видно, когда-то, получается,
были могилки. Вот здесь много камней. Они со временем, то есть, превратились просто в такие валуны обтесанные. Вот. Так, там ничего не видно. Еще посмотрим здесь правее, что есть. Ну там, друзья, судя по всему, уже дома идут жилые. Вернемся немножко назад. Итак, друзья, вернулся я немножко назад. Здесь еще есть, получается, какие-то камни. Итак, друзья, видимо, здесь было изображение какое-то. Оно со временем, видимо, отпало. И надписи тоже, получается, все затерлись. Здесь вот какие-то камни лежат. Мы попытаемся пройти здесь левее еще. Мы правее прошли, там посмотрели. Возможно, здесь еще что-то есть. Ну вот, получается, тоже под ногами плита и камень. Тоже уже невозможно разобрать. То есть люди уехали, видимо, и некому ухаживать. Но здесь мы не пройдем через эту чащобу. Пойдем там, пройдем, посмотрим. Тут радует, что не сильно густая трава, тут ее как бы нету. Только небольшие кустарники. Вот эти камни здесь находятся. То есть заброшенное кладбище. Ну и вот здесь, друзья, тоже получается камни. Тут вот какие-то вывернутое дерево, корни. Ну и вот здесь то же самое. То есть за могилками никто не смотрит. И все, они, получается, зарастают. Ну, друзья, здесь вот, получается, дерево упало. Так, пройдем здесь, посмотрим еще. Пробираемся с вами через эти, получается, кустарники. Ну вот здесь, смотрите, тоже камень и какая-то металлическая штука, возможно, типа лампадки какой-то, либо от ограждения остатки. Вот. Здесь камень тоже. Здесь плита вообще стесанная. Так, мы правее ходили. Пойдем левее с вами. Пройдемся. Вообще на кладбищах, как я говорил, съемка запрещена, но здесь уже можно не считать это кладбищем. Просто заброшенное
какое-то место. Вот. Там уже дальше, друзья, получается, идет лес, видимо. Ну, отсюда уже не видно никаких там могилок, ничего, ни камней. И здесь холм. Вообще оно на холме, получается, расположено. Вот все деревья поваленные. Ну вот, друзья, смотрите, здесь получается еще какие-то камни, уже остатки могил. Тоже все сточено, просто превратились в булыжники. Никто за ними не ухаживал, друзья. Так, идем сюда. Ну и вот здесь, смотрите, это дерево упавшее и еще несколько булыжников. Тоже получается не разобрать уже ничего. Вон там в зарослях чуть-чуть пень от дерева упавшего. Вернемся немножко назад, попробуем пройти еще левее. Если у нас удастся, приходится нагибаться. Так. Ну, вот здесь, друзья, поляна какая-то тоже. И видите, то, что осталось от могил. Здесь ничего не видно, друзья. Здесь получается опять же камни. Все обросло мхом. Ничего уже не сможем на них разобрать. Ну вот, друзья, здесь то же самое. Камни и вот плита. Есть как бы какие-то риски на ней оставшиеся, но тоже уже не разобрать ничего. Ну и, судя по всему, мы с вами, друзья, вышли уже, получается, подошли к окраине. Там уже даже земля другого цвета, то есть зелень больше начинается. Сейчас выйдем. Да, и судя по всему, здесь это кладбище и заканчивалось. То есть здесь что-то подобие дороги какой-то протоптанный идет. И у нас по правую руку заброшенное кладбище. Ну и здесь уже получается природа. Там дома пойдут. Вот. Кладбище, получается, остается здесь. По правую руку. Мы его обогнули. Ну что ж, друзья, это, наверное, все, что я вам хотел показать по этому кладбищу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки,
Оставляйте комментарии, друзья, делитесь этим видео. Мне кажется, таких кладбищ вообще в Беларуси очень много хватает. То есть деревни в любом случае всегда рядом с ней было какое-то кладбище. Если деревня начинает вымирать, люди уезжают с нее, то кладбище, получается, остается просто как есть оно и со временем просто разрушается. Вот. Раз оно разрушается, то эти плиты вот к такому состоянию приходят. Так, и здесь у нас, друзья, тоже какие-то столбы. Я вот дошел, не знаю, что-то раньше тоже было. Ой, тоже мне непонятно, что здесь. Возможно, какой-то дом, не знаю. Либо что-то обгорожено было, какие-то столбы. Вот, если вы знаете, что здесь было, напишите, пожалуйста, в комментариях. То есть мне как бы неизвестна история этих столбов странных. Вот. Ну и тут уже, получается, природа далее идет. Лес. Ну и все, друзья. Будем заканчивать ролик. До новых встреч.